І документації. план проведення робіт порядник організмів. І ще одне питання. Ди на призначення або зогру на проведення технічного надання.

Элементарно. Но, Это я элементарно. Это не призначено. Вы что не могли никаких копий. Копию оформили. Мы уже не оформили. Ну, у нас, в принципе, еще запишите. Надо посмотреть акт экспертизы. Что что? Ну, как договор, там что-то. Да, и подписывать проект. Ну, да. Заключение экспертизы есть по декларации. Подписывайте, а где декларация. Декларация, да? Понял. хорошо, мы упустили этот момент минулого раза. Эти декларации на початок идут. контроль поверил, был проверить что мы сейчас повинен был Не знаю, Была плотникова, она кричала, что это была декларация. Она все там шумела, что Нет, пик. Плотникова так к этому отношению не, не, занималась. Кроме это. того, что она там живет, там она отношения к этому. Понимаете, мы не думали, и что в этом состоянии вообще это все. Мы думали, что, что все есть. Да. Да? Нет, скорее всего, что. А мы если просто... мы вот это так начинаем рыбать, того нет, того нет, У то не сделано, то не корректировано. У нас, начинал проект Окс. Серьезный. Окс его передавал в экспертизу, после передачи с экспертизы, Область поставила условие, что это должен быть не, не видела бы управления, а господарючий субъект, коммунальное предприятие. Его перекинули на благоустрей, который что получил, что не получил, они, честно говоря, эксплуатирующая организация метла и совок. Он что, имеет специальное здание по этому? Да понятно. Ему поручили быть любимой женой, он пошел. Куда пошел сам? О чем я не говорю? В да. отношении заключения. Вроде <coughs> должно быть заключение. Экологичный выстав? Не, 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 Экспертиза, экспертиза. экспертиза да. да. В да. экспертизу. Экспертиза. Да. Ну, запиши. Я же уже давним и договор, и... Никого... Экспертиза, экспертиза уже коррегирована проект. Все, что есть, он экспертиза есть. коррегирована. Экспертиза. коррегирована экспертиза. Да. И смотрите, чтобы дальше не попадать в такую ситуацию, есть закон про экологичную экспертизу. Статья 12. Участь громадськості в процесі проведення екоекспертизи. Приглашайте любых специалистов и така такая вот сворозна и порвут как тузик грелку любого, так сказать, неквалифицированного, який попытается вам впихнуть свій проект. экспертный висновок и экологичная экспертиза проекта. Да, экологическая Вы помните, что экологическая была экспертиза? Да, экологическая экспертиза. это должна была проходить еще в 2007 году. В 2007 году? Да, да. Замовник, замовник <coughs> подает? Да, замовник. Я не знаю, в каком состоянии закон был по экспертизе в седьмом. То есть надо посмотреть, просто седих? откатить да, и что э, там, да, глянуть. Э, но вот на сегодняшний момент, статья 11 и статья 16, романская колесная экспертиза, действует в будь-якой сфере. Не проверял. Надо откатить закон, чтобы Может, посмотреть. Но, но, ты, ну, не, говоришь, нет. Тоді такої так, і, цього і проще, його що його Я, я було. Не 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 там було стопудово, було, я вам що було однозначно, може бути чуть менше. І так. стаття 16 передбачає громадська екологічна експертизу в будь сфері. Тобто, Ви можете привлікати громадську експертизу 16, 16. час. Закон, Закон про екологічну експертизу. Это участь громадськості, проведення якого экспертизы в будь-якій сфері. Не обов'язково правоохоронні. И тогда у вас э, все будет прикрыт, будет и спина, и ниже да, от всяких других проверяющих, потому что народ как накинется, они там все сделают за вас и поставят такие условия проектировщикам. Но... Не, ну понятно, понятно, не просто там судьи. Ну, говорить можно все, что хочешь. Я, я вам скажу, <клышко> что из всех рабочих групп, которые у меня, а их у меня десятка три, наверное, если не больше, а это единая профессиональная рабочая группа, которая... щось розуміє і задає питання. А то <поцер> все життя переробили. Розганять, я, це... значить, їх. А так. як же ж ти розживе? Крикнуть клич в газету. Як же ти розживе? Та дуже, Та дуже просто. Ми ж громада. Дуже просто. Ми ж громада. Вон Іра, вон Юра, представники громади. Закриваєте рот громаді. Ми громада. <поцер> Знаєте, іноді громада може казати не те, що треба, ввіду своєї в... некомпетентності. От зараз це так воно і буває. О. Тому треба пригласить на ту громаду, профессионалов. Почему приняли решение подключить Электричество. Позакрывал, и потом мешалось. Показали по типа мешало. типа а показал в ППР, что, что извините, мы на, на шаг не Прошли можем от ППР отходить. Вот и все. Там да, только да. начали работать. Нет, товарищи нет, ну, из СБУ, нет, которые выражены, же, играл, так, может, сразу же взяли за барки и сказали, буду дерчать, мы вам сейчас его... Начина была им а, на и, и, на исполнителю. Нужно было поставить да, вас на в на известность, пригласить в милицию, в милицию пригласить угрозы, при не не проведении не особо ответственных работ. Так они сразу же и прислали туда проверки. А чего вот, овоют, И а чего кто будет, там овоют. такой особо умный, кому дышает? Купи Беруши на уши и месяц потерпи, пока. Не, ну, а не если знаешь, у тебя дом рядом с понимаешь приходит оттуда до... А знаєте другого? чому? А тому, тому що у вас так, до місця так, проведення так. робіт від, відкритий доступ був завжди, від самого початку. Ці ленточки ограждаючі, це робота підрядника. Він мав огородити місце проведення робіт так, щоб до нього не було доступу сторонніх осіб. А у вас на гідровідвалах діти гуляли. Да, Коли я убила мальчика, убила я, дивився з балкона в бинокль наблюдав. Там человек 15 на этом э, земснаряде, пацанов было. И девчата там прыгали с него. И, и, на, и, на, бочках, да, и декабрь, на бочках. И на бочках висели, да, и декабрь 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 декабрь. прыгали а. с вот этого земснаряда. Я еще жене говорю, посмотрю, говорю, ну какой идиот, вот э, там начальник, говорю, а не дай бог поскользнется, упадет, а ударится, сломает руку. Да. А Взяли снаряд, да, или с бочки. Ну, Взяли снаряд. Да, между да, бочками. Бочка, бочка, гуляет. Но Ну неужели, блин, не понимают это? Потом я смотрю, да, уже раз, где, толпа где, стоит, цепочка уже, ищу, говорю, иди сюда. Что такое? Там уже смотрю, уже есть клиент. Хорошо, давайте пойдем дальше по теме. До Николы Васильевича, какие кичу, у нас там есть. Ну, тендерну ми поняли, що треба. Вашу тендерну, не початкову. Так, ПВР теж десь у вас думаю, ми позволяють. Ви КБС пошукаємо, Микола Свіч, вигляньте, будь ласка, це На всяк случай, подивіться, другу. Там немає проєкт організації стрілять. Так, так. що там. А вас теж Нема. Є?

Ну, ви бачите, що у нас в КПСа нема навіть у нас це робити, то немає, то немає. Може зняти копію? Так, як вони? Я на електронку відправлю. Хіба у вас немає? Ну, зараз вони родивці, але поки. Ну, теж от це з таким от уклоном проводили роботи. І з води до справи. Я кажу, написано, що це природня чаша. а не декоративно. Да. Солоса нет, значит.

при любом раскладе заказчику всегда передается это основной документ, который подтверждает выполнение этих работ. Это ведомость лабораторных исследований грунта Просто или проб, не проб не которые были отобраны в этих Если этого нет, не это громадские активисты, громадские, а я, я не активист, я, я пенсионер.

Ну, да, Единственное, что они сделают, я вам скажу как. понимаете, есть некоторые моменты, ты просто на них ключевые, ты смотришь и видишь, что это лажа или не лажа. Понимаете, если квалифицированный специалист сделает халтуру, он так ее сделает, да, естественно говоря. Она в 10 раз лучше, чем истинная. Там вот такой бы пестрый развез написал, так бы застраховался, что не дай бог. Потому что знаю, что гидронамывом вымываю, все равно это не, не, скважину будет с, с обсадкой и прочим, каждый подъем видит. Там все перемешано. Мог бы там только -то, к -к -к пирог нарисовать. Так <соспорядок> вот ну, о чем? Культура <соспорядок> она делается <соспорядок> более, во-первых, <соспорядок> без опорной скважины ни один уважающий или нескольких опорных скважин никто халтуру делать не будет. Более того, с лабораторией, чтобы он она более делать. там, опорная скважина там чуть ли через 50 сантиметров он берет пробу, чтобы все это проанализировать. А там уже он вложит Есть, в чашу. Да, более возьмет, возьмет площадь, возьмет, да, возьмет без настолько планы. вот, тем паче, тут фактаж такой, три дома, боже мой. Три дома построены, вот там четыре. Но это, это на тот момент четвертый только строился. Но хотя а, по четвертому тоже То есть проект был, то есть данные Но были, сам, по сути можно дела. Было пойти взять. Там все можно было взять. Организация, которая проектировала эти дома, там есть отдел изысканий. А четвертый дом лучше не говорить. Они говорили, последний знаем, что последний подрядчик, который построил его для СБУ, СБУ его найти не смогло. Значит, он лучше, сильнее. они к нам обратились. Значит, круче СБУ. По будивельным недоликам в будивництве мы им ответили, что подрядчик был головного управления СБУ, просим найти да, чтобы вы прислали ответ, что вы его не нашли. Вы понимаете, там были суперразведчики работали. гадали. там была аргентинская разведка. Да, похоже на то он на лето? Нет, на Свайна. Вот до но там же вы посмотрите на тот дом. Его на Сидоренко. Ну, во-первых, он в пепеле стоял. Там по всем нормативам... Его, надо было уже разбирать, и потом... Со пеной, пена вылазила вся наружу. Ниже. Ладно. Кладка ниже. А -а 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 -а. Задат, ну, тогда, тогда вопрос, почему этот сборочный пришел, когда мы запустили земснаряд? Он говорит, у меня от вашей вибрации, ]ược. хотя это вода аж гасит, от вашего звука и вибрации, значит, yeah, потрескали стены, и я прошу за ваш счет сделать мне квартире ремонт. Хотя, если он на сваях стоит, я тогда... этот дом, когда его сдавали кто получил вот первые два этажа Сидоренко строил, потом кто-то, я не помню, какой это, смысл потом, потом, достраивал СБУ. Так вот на первых этажах, когда они заселялись, они пеной сели и изнутри задували. Вся наружная стена была в пене. Она все было на Она на той пене и держится. Потому что вы А вы каналы срабить будете? Зададить, вы когда нам все есть или нет? Мы да, сегодня да. набирали, мы он сказал, что смогу, буду. То есть я же его заставить не, не могу. Уже не по обстановке. А на каком Там где-то вот не подписано. То есть без обсыпки, вокруг посадки? По-моему, я ничего не знаю. Там кто-то он, копия не В который фильтруется вода из озера, попадает ванга. Николай Васильевич, Dê a aprovação, está